Пиной зеленый лес. Это манго света набирают. Оглянись, вокруг полно чудес. С каждым днем все больше прибывает. Надо не бояться плод вкусить, Счастье разглядеть и без остатка. Этот мир другому подарить, Чтобы вкус во рту остался сладким. Автор цих рядків, поетеса Елла Кирилова, про себе говорити не любить, її життя поезія. Тож і розповідь про різні грані людського життя шукайте в її поетичних рядках. Хто є поет? Простой романтік? Адкіну волос і салба і на пам'ять бантик. У каждого своя судьба. А я мечтала по-другому, Прижаться к твоему плечу, Такому теплому, родному. Ах, над собой я хохочу. И я рисовала путь-дорогу, Таинственный, секретный путь. Как буду строить недотрогу, А ты меня упросишь пусть. Мои фантазии шальные Сдымали мысли надо бы, Но есть две истины простые. Есть две дороги, две судьбы. Проистекают параллельно, мое отчаяние не в счет. Огонь из мыслей перестрельный пустил мечты мои в расчет. Я в реку попущу ладони, мягка прохладная вода. Нырну поглубже, пусть утонет мой груз печальный, не беда. Ты обо мне забыть захочешь, А з лба, салба, мой бантик, Но не зможеш ти жить як прежде ніколи». Українка за походженням Ела Кирилова, яку зростила Донеччина, розпочала свій творчий шлях ще в юності. Продовжила ж його на факультеті журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Любов до знань не давала їй спокою ніколи, здобувши ще дві спеціальності менеджер з туризму і психолог-консультант, кандидат філософських наук Елла Кирилова усвідомила, що поезія для неї те, що надихає жити і творити, а любов це зміст її життя. Мне море говорило о любви, шептала на ухо, рождая пенный образ. В нем были интонации твои, и в шуме волн мне чудился твой голос. Он бархатисто, нежно так звучал, и я стыдливо прикрывала уши. Но из пучин восстал девятый вал и смыло всех, кто был тогда на суше. Нередко так бывает Голос мил И слух ласкает, словно вольный ветер Но вдруг поймет Он вышел из горнил Из кружевных словес сплетает цепи Они блестят, как латы в старину Но только кажутся Стальными кружевами А зазеваешься И угодишь в тюрьму Опутанный пудовыми цепями Как отличить? Где искренность, где ложь? Любовь — игра с дрожащими глазами И не всегда с порога разберешь Тюремщик или рыцарь перед вами О, жизнь моя, я выучу урок Благодарю тебя за наставление Но за окном трубит призыв на рок И я спешу на берег без сомнения И я не боюсь ни шторма, ни волны Ни бури, не свергающих пучину Міня страшить звучання тішини, коли любов смалкає без причин. Автор цих рядків завітала і до нас в древній прекрасний Ужгород, щоб насолодитися чудодійною силою п'янкої природи і відчути справжній подих срібної землі. Небесный воздух напоил Мою взволнованную душу. О, Боже, все еще мне мил И возраст чувства не разрушил. К тебе я руку протяну, Плечо твое легонько трону, И в сладком омуте тону, Неся на голове корону. Она спасет меня от бед, со дна поднимет на поверхность, в награду через много лет ее вручили мне за верность. Так что ж с нами робить кохання? Адже саме про це таке глибоке почуття твоя поэзия ну, я отвечу просто стихотворением. А я хотела бы всего один глоток росы осенней на твоем балконе, Собрать с утра и принести в ладони тебе в постель, Чтоб ты проснуться смог. Какой колдун из сказочных морей Связал тебя, накинув скользкий узел? Какой из дней легла на плечи грузом Прошедших лет завеса и теней? Нет, шепот твоих губ не разобрать. Как не собрать весь жемчуг с дна морского, Не нанизать его. Скажи, ну что такого ты принял на ночь, чтоб так крепко спать? Сегодня я проснулась с петухами. По крыше барабанил дробно дождь, Остатки сна оплавились стихами, И мелким бисером вплеталась в почерк дрожь который месяц сны мои тревожный, Когорты демоны слетаются к заре. Я подойду к окну и осторожно открою занавес, чтоб ближе быть к тебе. Я распахну окно, и дождь осенний зальет чернил горячую тоску. Прохладный шлей окутает колени, и страх рассыплется на мелкую лист. Цього разу поэтеса Элла Кирилова побывала и у Львове. Я эти строки Львову посвящу, то город юности моей такой далекой. Он для меня подобен кораблю, плывет над местом замок там высокий. Там Альма-Матер, там мои друзья. Девчата и усатые мальчишки. Все взрослые, у каждого семья Уже читают внукам на ночь книжки. О, юность, наша светлая пора, Бесценный дар, свежи воспоминания. Давайте крикнем дружное «Ура!» Тем дням их счастью, их очарованием. Віддаючи шану своїй альма-матер і повагу викладачам, завітала на факультет журналістики, а потім ходила старовинними вуличками міста, і спогади переповнили її душу. Поєш українського хліба, і сала чуть з збитком впрок, І міла улыбнються неба, то била тродіний урок. Моя Украина, ты богата, Ты моя искренняя мать. Ты мне устроила вдруг свято, Которым счастье не обнять. Твои ухоженные нивы Уверенно ласкают взгляд. И пусть не родиной мы живы, Но благодарны ей сто крат. Говорячи поэтичными рядками Закарпатской поэтесы Виктории Андрусев, Кто осягнутый бы миг поэта, Хіба такий самий, як він? Розумієш, що поезію Елли Кирилової здатна осягнути кожна людина, яка з любов'ю в серці живе на цій землі, вміє кохати і дарувати себе іншим.